Донецке активными темпами идут работы по установке светофора на пересечении улиц Донская и Октябрьская. Более того, на улице Октябрьская появится еще 9 таких светофоров. Все они будут установлены до конца октября. На данный момент у нас продолжается капитальный ремонт федеральной автомобильной дороги А-165, которая проходит по улице Октябрьской. Предусмотрена установка 10 светофорных объектов. Это самые злободневные точки. Если смотреть по всей улице, это начиная от Лободина, участок Даханага, гаражный кооператив Восток-4, автостанция Южная, данный участок улица Донская, Тенистая, и в конце улица Ленина.